Давайте начнем готовить. Для начала я приготовлю заварной крем. В кастрюльку я всыпаю сахар, муку, плюс крахмал. В крайнем случае, если вы крахмал не найдете кукурузный, можете заменить его тоже мукой. Просто когда добавляете кукурузный крахмал, крем получается более нежным и вкусным. Добавляю молоко немножко. Кастрюльку эту теперь поставлю на плиту, доведу эту смесь до кипения, ну а потом до загустения. Не забывайте постоянно помешивать. Ну что, вот такой вот получился крем. Посмотрите, как он загустел. Сейчас в этот крем я добавлю сливочное масло и перемешаю. Ну что, теперь я оставлю этот крем полностью остывать. Тем временем я подготовлю второй крем. Для второго крема я буду использовать замороженную клубнику. Можно взять любые ягоды, которые у вас есть. Добавляю сахар. Сахара можете взять побольше, можете поменьше. Крем получится не сильно сладким. Теперь все это нужно пробить погружным блендером. Получилась вот такая клубничная кашица. Теперь сюда я добавлю немного крахмала. Перемешаю. Сейчас эту кашицу я перелью в маленькую кастрюльку и поставлю на плиту. Буду уваривать до загустения. Как только загустеет, я сниму с плиты. Ну что, клубничный крем тоже готов. Сейчас этот крем я накрою пищевой пленкой и оставлю полностью остывать. Ну что, крем у меня полностью остыл. Теперь я буду взбивать охлажденные сливки. Сливки нужно взбить до мягких пиков. Вот до такого состояния нужно взбить сливки. Пока убираю в сторону. Теперь беру свой заварной крем. Получился вот такой однородный крем. Теперь в этот крем я добавлю клубничную массу, которую мы заранее приготовили, и она также остыла до комнатной температуры. Где-то 1 столовую ложку крема я оставила для украшения. Теперь это также перемешаю. Ну что, клубничный крем готов, теперь можно собирать торт. Я буду использовать самый обычный бисквит, классический. Рецепт есть на моем канале, это самый удачный рецепт, он всегда получается. Печется он за 40 минут, готовится также быстро, поэтому сегодня я и буду использовать его. Посмотрите, какой он у меня получился. Бисквит я разрезала на 3 коржа. Собирать я его буду в разъемной форме сразу. И вот что получилось. Теперь этот торт я поставлю в холодильник как минимум часа на 3.
Теперь этот тортик я поставлю в холодильник где-то на полчасика, и его можно подавать к столу. Ну что, у меня прошло полчаса. Хочу вам быстренько показать, как он смотрится в разрезе. А то уже детки начали пальцем лезть, тоже хотят попробовать, им тоже не терпится. Поэтому я сейчас вам быстренько покажу в разрезе. Друзья, обязательно приготовьте этот тортик, он очень вкусный, очень мягкий. Пишите свои комментарии, ставьте лайки, если вам тортик понравился. И всем пока-пока!